Я могу вам сказать, что мне бы было мне приятно, но и, потому что, наверное, потому что, за, не задавайте вопросы, я буду отвечать шесть. Я настроюсь. -то. А, мои идеи копировали, но не другие дизайнеры, потому что это было, было бы сразу явно. А клиенты пытались повторить а, даже еще в, в там, другой цветовой гамме просто у портных где-то а, или там, блин, не то я сказала, клиенты не пытались повторить. Да, б, значит, очень часто, неоднократно я сталкиваюсь с тем, что мою одежду повторяют. И это как-то мне вот даже с какой-то э, стороны немного э, импонирует. Может быть, потому что нет у меня масштабного производства, тогда бы действительно это было бы по финансам, да, скажем так. А пока нет масштабного такого производства, и то, что там в единичном экземпляре могут повторить, мне это как-то нравится, потому что все-таки, наверное, мои э, модели не, не столь плохие, да, а достаточно хороши, чтобы их повторяли. Э, недавно менеджер из магазинов тканей э, сказала говорит юлю уже какой раз подряд приходит с твоим каталогом и показывает так дайте мне на такую же модель такую же ткань и вот она мне сразу же позвонила и говорит юль ну класс вообще я вам скажу наверное у меня уже есть достаточно серьезное имя и уже люди пытаются повторить какие-то вещи